Вот третий день сегодня собираю бруснику. 2 дня уже собирал вот по 30 литров. Вчера, правда, 33 литра. Сегодня уже план побольше. Литров 50, наверное, буду собирать там. Потихоньку с картошкой завязал все. Бруснику очень много моря. Очень много моря, потому что просто тащить до дому очень далеко. А так можно собирать литров по 60, по 70. Он крупная брусника. Очень здорово. Давайте занимайтесь сбором ягод. Кому нравится, смотрите меня, подписывайтесь. Всем привет большой. Часиков 3-4 уже буду дома. Литров 50, может и больше наберу. Пока.